Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас студію. Працює Анна Черненко. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм присвячених розвитку і в першу чергу розвитку дитини. Наша програма, її тема звучить так: розвиток дитини повністю залежить від розвитку мовлення поради логопеда. До нашої студії ми вже вдруге запросили нашу гостю. Це експерт із питання розвитку дитячого мовлення Ірина Коваль, керівник центру розвитку та вдосконалення мовлення Лаліо. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. центр розвитку і я мовлення Ірини Коваль Лаліо був створений в березні 2007 року, ґрунтуючись на ідеї, що якісних і швидких результатів у дитини можна досягти саме в індивідуальній роботі, але обов'язково спільно з батьками. Метою центру є поліпшення якості життя людей, доступністю і радістю спілкування. Саме тому центр носить назву Лаліо, що в перекладі з давньогрецького означає мова говорити, спілкуватися. Центр розвитку вдосконалення мовлення Ірини Коваль Лаліо це багатофункціональний. Навчально-консультативний центр для людей будь-якого віку, який об'єднав наступних висококваліфікованих фахівців: логопеда, дефектолога, сурдопедагога, психолога. Всього в центрі 14 висококваліфікованих фахівців, завдання яких допомогти клієнту, який звернувся, поліпшити мову незалежно від його віку. Тому виділилося два основних напрямки роботи для дітей і для дорослих. В основі роботи центру лежить колективний принцип: з кожним клієнтом, що звернув. Вся в центр індивідуально працює педагог при необхідності, незважаючи на велику кількість фахівців і їх кваліфікацію, вони готові порекомендувати консультацію вузькопрофільного спеціаліста, медичного або психолого-педагогічного напрямків. За результатами і рекомендаціями, отриманими від фахівців, складається індивідуальна програма щодо поліпшення мови. Центр Лаліо веде активну зовнішню діяльність, бере участь у ярмарках і фестивалях, благодійних аукціонах. Дають безкоштовні майстер-класи для дітей. Так само центр щотижня проводить безкоштовні тренінги і семінари для батьків з питань виховання та розвитку мови. Клієнти, які звернулися до центру, отримують набагато більше ніж просто консультації фахівців. Акції, майстер-класи, підтримка фахівців це те, що відрізняє центр Лаліо. Центр Лаліо приділяє особливу увагу всесвітнім питанням розвитку та виховання дітей, а також питанням толерантності. На сьогоднішній день центр Лаліо допоміг більше трьом тисячам сімей. Перш ніж почати, хочу сказати, сконстатувати центру Лаліо виповнилося вже 9 років. Я думаю, ось ці найменші, перші ваші дітки, клієнти, батьки, які приходили, вони вже побачили, що їхні діти стали трошки більше комунікабельні, вони розвинуті, вони щасливі і батьки їх відповідно так само теж щасливі. Розкажіть, будь ласка, нам. стегу чего начиналась К этому решению пришла я не за один день, а на протяжении нескольких лет. Когда-то я работала в государственной структуре, потом работала в частной структуре и поняла, что, собственно говоря, помочь людям можно в том случае, когда непосредственно клиенты принимают участие в улучшении качества речи собственной. И 9 лет назад я начинала когда-то одна с маленькой комнатки, работала одна как специалист. Большое количество было желающих получить услуги в моем кабинете. И после этого я начала приглашать своих единомышленников, коллег, которых я знаю по много лет. И мы объединились вместе и начали работать. Сначала один специалист добавился, потом второй. И таким образом из логопедического кабинета мы переросли в центр. И это происходило прежде всего потому, что мы были объединены одной идеей помогать людям улучшать качество жизни. Потому что красивая, правильная, грамотная речь – это залог успеха во многих вопросах. Лалю, что это? Это переклад чего-то, это набор звуков. Расскажите, это такой секрет, что это да. Когда-то у нас стал вопрос о том, как назваться, как объединить всех специалистов под одним названием. То есть мы называли Центр развития и совершенствования речи Ирины Коваль, а дальше хотелось найти какое-то слово короткое, подходящее, чтобы подходило туда и деятельность специалистов, логопедов, дефектологов, сурдопедагогов, психологов. То есть выбирали это слово, и у нас возникла идея взять слово с древнегреческого языка лалион которая означает речь, говорить, общаться, разговаривать. Вот, собственно говоря, Лалио уже становится именем нарицателем. В Харькове Лалио знают очень многие, приходят с удовольствием только после того, когда даже услышали от кого-то отзывы. Мы были, нам понравилось, у нас хорошие результаты, наш ребенок успешен и в детском саду, и в школе, и потом дальше по жизни легко складывается у него общение и коммуникация. После того, когда мы обозначили себя словом «лалио», наша успешность, наша деятельность Виросла в рази, і вона ще приємне так естетично да, звучить дуже. Ручно. А наша тема розвиток дитини повністю залежить від розвитку мовлення. Наскільки ось ця теза відповідає дійсності? І коли я готувалася до програми, знайшла таке, таке формулювання: що якщо дитинка неправильно вимовляє слова звуки, то вона неправильно буде писати, тобто вже успішність дитини в школі. Провалюється чи правда це, і як вплинути, щоб правопис не постраждав, поки маленький дуже смішно, так якісь такі нюанси дитячого mm -hmm. мовлення. А коли перший клас, другий клас, третій клас, вже батьки чогось вимагають, можливо, вони самі пропустили. Анна, вы абсолютно правы. То, о чем говорите, у нас есть устная речь, у нас есть письменная речь. По сути, как мы говорим, так мы и пишем. Если наша речь аграмматична, у нас много искажений, мы неправильно произносим звуки, используем какие-то сленговые слова в своей речи, что не понимают многие люди, о чем мы говорим, не договариваем окончания в словах, то, собственно говоря, также отразится это и на письменной речи. Ну, в жизни нам не очень много приходится писать, но пока дети обучаются в школе, они, конечно, овладевают чтением и письмом. И если ребенок правильно говорит, больше шансов, что он будет правильно и грамотно писать, и успешность его в школе вырастет в разы. Расскажите, будь ласка, есть такие какие-то вековые нормы, межины, на которые нужно равняться и понимать, что если в два года что-то мы не говорим, угу. то это беда? Да, действительно, возрастная периодизация формирования речи, она существует. Конечно, эти нормы периодически, они корректируются, изменяются в сторону усложнения, повышения требований. Сейчас очень многие дети достаточно развиты, хорошо соображают, понимают, умненькие, в интернете очень хорошо разбираются, с гаджетами легко справляются. Но в этой ситуации они не всегда говорят. Чаще всего у них нет потребности говорить. Потому что их не слушают, с ними не говорят, с ними не разговаривают. Почему родителям стоит обращать внимание на то, что ребенок должен говорить? Потому что если у ребенка развивается речь, у него развивается интеллект в этой ситуации это должен быть самый главный и самый весомый критерий в пользу того, чтобы обращаться за консультацией к специалисту. Поэтому очень важно родителям в любом возрасте, начиная от одного года, приходить на консультацию к специалисту-логопеду, выслушать рекомендации, пожелания, которые родители могут рекомендовать в домашних условиях, в два года прийти, в два с половиной, в три, в три с половиной. Когда ребенок идет в школу, конечно же, он проходит плановое обследование у специалиста логопеда к моменту поступления ребенка к школе в школу ребенок должен произносить все звуки родной речи правильно у него должно быть сформировано фонематическое восприятие грамматический строй речи слоговая структура слова еще раз возвращаемся к тому как мы говорим так мы и пишем потому что знакомясь с новыми друзьями дружба с которыми останется на всю жизнь как правило это остается так в этой ситуации дети должны говорить легко просто непринужденно, правильно произносить все звуки, уметь налаживать отношения прежде всего через коммуникацию, а не через какие-то преимущества в тех или иных вопросах. Поэтому общайтесь с детьми и обращайтесь к специалистам, если вы чувствуете, что ваш ребенок где-то в плане речи немножечко запаздывает. А когда мама должна начать хвилюватися, вот если мы вернемся до этих вековых норм, возможно, mm -hmm. там полтора года знает только какие-то звуки, склады, несколько слов, а два года роки... Молчать, так? Может, мы повторим нашу первую программу, но это уже важно. Вот Да, вы абсолютно правы, это действительно очень важно, и волноваться стоит родителям, потому, родителям, потому что ответственность за успехи и достижения ребенка лежит прежде всего на родителях. Если мама знает, что у нее были сложности во время беременности, она лежала на сохранении, либо была угроза выкида, даже мама в себя плохо чувствовала, у нее были какие-то заболевания, она принимала препараты медикаментозные, либо в родах были какие-то сложности. Стремительные роды были, затяжные, либо безводные роды. Если знает мама, что у ребеночка была, допустим, в родах асфиксия, недостаток кислорода, получал головной мозг. В этой ситуации, конечно, мамочка обязательно наблюдается с ребенком у специалиста педиатра, невролога, невропатолога и смотрит по возрасту. Вовремя ли ребенок начал держать головку, сиди первые аморфные слова. То есть мама это все наблюдает, как правило, фиксирует в красивой книге с фотографиями, где отмечается, какие у ребенка достижения. В каком месяце были к году, если есть у мамы какие-то тревоги, переживания, конечно, лучше прийти, проконсультироваться у специалиста, выслушать рекомендации, эти рекомендации реализовать. Зачастую есть такое мнение распространенное, ребенок в три года не разговаривает, это нормально, у вас все во дворе не разговаривают. Но в этой ситуации, как же ребенок догонит своих сверстников, которые уже разговаривают, ему будет гораздо сложнее. Поэтому задача родителей консультироваться у специалистов. Именно получать рекомендации о их ситуации, о их ребенке. Беременность, роды, первые годы жизни ребенка. И, собственно говоря, успешность ребенка во многом зависит от его способности эту успешность получить. Добре, ось ви трошки торкнулися мого наступного запитання, зіштовхнулася з такою фразою Дитина накопичувач для мене вона да. нова, так а дитинка до трьох років мовчить, не говорить. Батьки кажуть, що все нормально, вона да, все понімає. так вона ж розумненька, спів... діалог іде, невербальний, так, але все ж таки. Может быть, можно якось разбудить это дете, зацекав так вот, Т ⁇ му, вы допоможете, Валя, вы сможете да. В этой ситуации, конечно, очень важно понимать, если у ребенка необходимость говорить. Если родители понимают абсолютно все жесты, мимику, пожелания ребенка, мысли его читают, да? в этой ситуации у ребенка нет потребности, необходимости говорить. Нужно искусственно создавать проблемные моменты, иногда не понимать ребенка, стимулировать, чтобы ребенок начал говорить. То, что ребенок является, как вы говорите, накопителем, это не есть норма, это не есть правильно. Речь ребенка должна развиваться, она развиваться должна поэтапно. То есть сравнивать ребенка нужно только с ним самим. Поэтому если в семье два ребеночка воспитываются, даже это могут быть двойняшки и близнецы, но их успехи и достижения разнятся, дети всегда разные вне зависимости от того, одинаковы ли методы воспитания у родителей. Поэтому в такой ситуации лучше проконсультироваться у специалиста, получить рекомендации и стимулировать развитие речи ребенка. Есть такой диагноз, как физиологическое заикание. Это не есть какая-то жуткая патология, да, ну формулировка такая существует. Это когда ребенок очень много знает, очень много понимает, как правило это проявляется у ребенка в возрасте от двух с половиной до трех с половиной лет, но не говорит. И когда пытается сказать, он начинает запинаться на первом звуке в слове ему не хватает вдоха, он не может договорить слово до конца, он расстраивается, переживает. Родители бьют панику, у нашего ребенка заикание. Когда обследуют у невропатолога, выясняется, что никаких патологических процессов нет, он просто вот так произносит звуки. Да? Но это не есть норма. Когда ребенок хочет сказать, он должен иметь эту возможность. И если у него не получается, конечно, лучше получить помощь специалиста и в этой ситуации действовать соответственно возрасту ребенка, помочь ему. А дальше ребенок подхватит это все і буде розмовляти. Пані Ірино, а як ви починаєте заняття ось такими дітками, які довго мовчать? Ну і взагалі цікаво послухати, дізнатися, як проходить урок в Лаліо. Все починається з того, що родіці з вопросами приходять в центр і кажуть, що найбільше у нас дитина не розмовляє. В этой ситуации мы общаемся с родителями, ребенок в этот момент играет на коврике с игрушками. Да? Мы выясняем, что беспокоит родителей, не разговаривал ли кто-то из родителей в детском возрасте, как у мама протекала беременность. Собственно говоря, весь анамнез собираем, что происходило до сегодняшнего дня. И задаем родителям вопрос, что бы они хотели изменить в этой ситуации. После этого ставим цели, и если действительно помощь специалиста рекомендована, то родители с детьми начинают посещать индивидуальные занятия. Занятия проходят продолжительностью 40 минут. Специалист с ребенком играет и занимается, потому что с маленькими детьми можно достичь любого результата только в игровой форме. Если ребенку интересно, если ребенку нравится, если он увлечен, он будет, конечно, играться с игрушками в гостях для того, чтобы эта игра продолжалась, чтобы этот интерес его подкреплялся. Обязательно в конце занятия специалист приглашает в комнату того родителя, кто привел ребеночка на занятие и рассказывает, каких успехов ребенок достиг на занятии, что рекомендовано повторить дома, что вы вправе требовать от ребенка, что у него получилось в ходе занятий со специалистом. Потому что специалист имеет образование, опыт, терпение и у него заинтересованность в том, чтобы клиент, пришедший на занятия, получил результат в кратчайшие сроки. Потому что у детей, у которых вчера что-то не получалось, а сегодня получается, и у родителей, ну, по большому счету, расправляются крылья, и им хочется большего, и им хочется устойчивого результата раз и навсегда. Ось так само в продовження мама і тато, яку вони займають роль у заняттях в уроках. Ось ви сказали домашнє завдання. Да. Я для себе себе уявляла, як приходить дитина, з нею займається, відпускають, вона приходить, з нею знову займається. Виявляється, батьки так само грають велику роль, правильно? По результат. 100% это результат. 50% это работа специалиста-логопеда, который имеет образование, квалификацию, опыт, терпение. 25% это работа ребенка, который имеет мотивацию, если дошкольник, то это игровую, если школьник, то это учебную, заинтересованность, интерес, настойчивость к получению результата. И 25% это родители которые тоже имеют какие-то определенные цели, мотивацию, желание достичь поставленного результата, регулярно уделяют внимание тому, чтобы закреплять полученный результат на занятии в домашних условиях. Родителям всегда очень интересно, что происходит на занятии. Иногда они присутствуют на занятии, но, как правило, дети отвлекаются, смотрят на маму, на папу. Есть у нас комната с аквариумом, когда зазеркаленное стеклышко, дети не видят родителей, а родители наблюдают весь урок от начала до конца. Им становится все очень понятно и доступно, что необходимо делать дома для того, чтобы полученный результат закрепить. У меня еще одно запитание, оно стосуется, снова же таки, работы центра Лалио, но трошечки иначе. Так? А сейчас, прежде чем зателефоновать, прежде чем прийти, знакомиться с фахівцями, люди смотрят в интернете какую-то информацию про компанию, центр, офис, mm будь -что. И, конечно, заходят на официальный сайт. У вас он есть. Он, на мою думку, яскравый и успешный. Это моя особая думка, мой особый анализ. Расскажите, пожалуйста, что даст ваш сайт просто читачу, просто користувачу? Может, там трошки больше, чем телефон, адрес и посмешка выкладочев, так? Да, но вы абсолютно правы. Спасибо, что вы заходили на наш сайт и видели информацию, которая у нас изложена. Знаете, как говорят, если вас нет в интернете, значит, вас нет в мире. Да? В интернете мы есть, Просто вбивая Лалио Харьков или Логопед Харьков, вы обязательно попадете на страничку Центра Лалио. Потому что 9 лет нашему центру и 9 лет нашему сайту мы для сайта выделили особую миссию. Мы там размещаем информацию по воспитанию и развитию детей. В течение 5,5 лет на радио у нас выходит авторская передача Скажи мне. Не». Все Радиоэфиры мы выкладываем на нашей страничке радиоэфиры. И все статьи, которые на нашем сайте изложены, написаны нашими специалистами по тем вопросам, которые чаще всего задают родители на приемах. Они в более обширном таком изложении. И если родители в конце занятия задают какие-то вопросы, статьи которые изложены у нас на сайте, мы просто переадресуем, зайдите, почитайте более подробную информацию, мы с вами можем потом обсудить. А иногда люди находят наш центр благодаря тому, что читают наши статьи, получают информацию. Кстати, на сайте можно задать вопрос. Логопеду или психологу и получить онлайн ответ, рекомендации. Ну, чем подробнее вы изложите вопрос, тем подробнее и детальнее вы получите ответ. И не обязательно приходить в этой ситуации на консультацию к специалисту. Ну, также к э, нашему сайту привязаны социальные сети. Facebook, ВКонтакте, Instagram. Очень много там фотографий. И мы с удовольствием пользуемся этими ресурсами для распространения информации. Добре. А далее в мене просто такая... Эм... Добірка питань, але вони стосуються окремих випадків. Mm -hmm. Тут знаєте, як з рубрики, я хочу спитати, ну, а дитина білінг, яка вчить дві мови, навіть три мови, так з самого маличку. Как не сбить мовление? Или вообще такого термина, как сбытым мовление, не существует? Как не заплутаться в звуках, в словах? Uh -huh. Вы помогаете в таких вопросах? Uh -huh. В этой ситуации очень важно разобраться, для чего, с какой целью вы ребенку предлагаете изучать два и более языка. Если вы общаетесь с носителями языка постоянно, либо выезжаете за рубеж, да, либо кто-то из членов семьи является носителем того или иного языка, это даже рекомендовано, потому что ребенок тут же может практиковать в разговорной речи. Маленькие дети, они не пишут, они не учат правила, они сначала учатся выражать свои мысли, желания, потребности через речь, через говорение, через коммуникацию. Только в том случае, когда ваш посыл с изучением иностранных языков будет действительно востребован, в этом случае, конечно, надо изучать несколько языков, и это никак не повлияет в негативную сторону. Но надо не забывать о том моменте, что чем лучше у ребенка сформировано фонематическое восприятие, это умение на слух различать фонемы, правильность, неправильность, тем легче ему будет овладевать сразу несколькими языками. То есть все зависит от того, какая цель у родителей изучения языка. Если они выезжают за рубеж, общаются с носителем языка, то стоит. Если изучаем иностранный язык, потому что наши друзья, подруги в песочнице мы это обсудили, то в этой ситуации, а применять мы как его будем? Вот, поэтому рассматриваем цели. Но ну, стоит не забывать о том, что сейчас дети, которые поступают в первый класс, изучают иностранный язык. Поэтому лучшим критерием будет следующее. Ребенку надо овладеть соответственно возрастным нормам родной речью, а потом сколько угодно иностранных языков. А у меня запитание, одно короткое, але таке складне. Коли вже потрібен не логопед, а дефектолог? Ось какая-то четка межа є у этого? Конечно, когда родители приходят на консультацию, тут уже определяется, собственно говоря, кто из специалистов будет полезен. Специалист-логопед работает по исправлению или совершенствованию звукопроизношения у детей и взрослых. А дефектолог работает по коррекции у людей с нарушением интеллектуального или психоинтеллектуального развития. Поэтому если стоит у ребенка диагноз, который подпадает под занятия к специалисту дефектологу, это... Аутизм, это синдром Дауна, это ДЦП, то в этой ситуации, звісно, показана допомога спеціаліста дефектолога Є така абетка, список правил, що треба що не треба, саме щодо розвитку мовлення. Перше правило чомусь просять не імітувати дитяче мовлення. Тобто це сюсюкання, так, називаємо це так, трошки не літературно, але все ж таки. А друге правило просять батьків навпаки завжди говорити емоційно. чуть це так? Чому це?» И дополнить, возможно, этот перелик. возможно, есть еще третье золотое правило. Это очень хорошая рекомендация. Сюсекать, конечно, с ребенком не надо. И не надо повторять его речь отраженно. Ребенок должен слышать постоянно качественную, четкую, внятную, разборчивую речь. То есть он должен слышать образец. Вот если ребенок слышит образец, он может его следовать. А если мы повторяем его усюсюканье, улюлюканье, как бы переходим на детский язык, как будто ребенок нас лучше поймет, ничего, ни к чему хорошему это не приведет. Что по поводу эмоциональности. Того эмоци эмоциональности? Обязательно. Когда ребенок лежит еще в колыбели, он не понимает, что вы ему говорите, но он прекрасно чувствует, что вы ему говорите. Сначала он ловит эмоцию, взгляд, тембр голоса, ну эмоциональную составляющую. Когда ребеночек становится немножко старше, не важно, что вы сказали, а важно, с какой эмоцией вы это сказали. А ребенок это считывает, и у него обязательно ну, должно сопоставиться, что вы сказали и с какой эмоцией вы сказали. И чем эмоциональный человек говорит, тем эмоциональнее и окрашеннее будет речь потом в дальнейшем у ребенка. Поэтому, когда мы говорим с ребенком, когда мы общаемся, мы должны говорить не с высоты своего роста, а присесть на корточки, сесть напротив личика ребенка, чтобы он видел ваши глаза, ваш артикуляционный аппарат, говорить четко, внятно, разборчиво, естественно, обратившись к ребенку сначала по имени, чтобы ребенок видел, слышал и понимал. И если вы попросили ребенка о чем-то, обязательно потом похвалите, когда он выполнил вашу просьбу. Все це буде тільки способство чітке, правильне і розборчиве речі вашого ріблені. Чомусь батьки переконані, що логопед – це до школи і перший клас, далі ні. Але все ж таки, якщо не виправили так, сталося, дитина в сьомому, в восьмому, це найскладніші такі класи, найскладніший період, хоче виправити свою Р, свій звук Р. шиплячи кино, в не можно свернуться. Расскажите нам, конечно, иди, возможно, и родители очень часто обращаются с детьми, когда у детей, к сожалению, уже есть переживания по поводу качества собственной речи. Либо они на письме отражаются, ребенок как говорит, так и пишет, либо дети, к сожалению, начинают дразнить и ущемлять по качеству речи ребенка какие-то дразнилки и обидные слова подбирают. Еще раз повторюсь, что важным критерием должно быть следующее. Ребенок, который идет в первый класс, должен произносить правильно все звуки родной речи. Ребенок, который ну, вдруг по какой-то причине не начал так произносить, в школе не будет на это свободного времени. Большой объем информации и требований по отношению к ребенку. Поэтому в этой ситуации, конечно, очень важно замотивировать ребенка к улучшению качества речи. Если это седьмой, восьмой класс, надо определиться, мешает ли это ребенку, доставляет ли это дискомфорт ему и его семье. И если действительно есть такие сложности, то лучше обратиться за помощью к логопеду. И у ребенка при этом есть мотивация повысить качество собственной речи. Но можно очень хорошо с пользой использовать каникулы, летнее время. Мы, как всегда, летом работаем с 9 утра до 9 вечера, и и время для занятий у ребенка достаточно много этой можно и отдохнуть, и позаниматься, и проконтролировать ребенка, и найти повод для похвалы. Вот этот временной промежуток лета можно провести с пользой. Ребенок уходил в мае месяце, не умея произносить какие-то звуки, неважно в каком он классе, а придет в сентябре, правильно произносит все звуки родной речи. Самооценка у ребенка повышается, успешность повышается, он захочет участвовать в каких-то общешкольных мероприятиях, проявлять инициативу. Ну, всегда родители радуются, когда его ребенок сегодня успешен и лучше может себя чувствовать в коллективе, чем вчера. На останок ваша порада для наших батьков, для наших глядачев, что бы хотелось сейчас сказать? Да, да, мы сказали уже много, но все-таки так... Да, это таки прежде короткое. всего, хочется пожелать родителям быть внимательными по отношению к своим детям. Если вы видите, что ребенок испытывает дискомфорт в плане того, что ребенок что-то не говорит, не произносит, не может выразить свои желания, мысли, потребности, четкой правильной речью, обращайтесь за помощью к специалистам, получайте рекомендации, и тогда самостоятельно или при помощи специалистов достигайте поставленной цели. Общайтесь с удовольствием и пусть люди вас понимают. Дякую вам. Мені лишається нагадати нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про розвиток дитини і розвиток мовлення. Про те, що а, ці два поняття вони невід'ємні, вони да. тотожні і один одного доповнюють. абсолютно вірно. У нас у гостях вже вдруге була експерт Рина Коваль, керівник центру розвитку та вдосконалення мовлення Лаліо. І для наших глядачів ще хочу додати, що буде і третя програма з циклу цього про розвиток мовлення, і вона вже стосуватиметься дорослих. Тож не прогавте, якщо. якщо ви трошки соромитесь свого мовлення, можливо, в чомусь розумієте, що воно не досконале, подивіться нашу програму. До побачення. Спасибо вам.